Александр Храпачев – киевский живописец. Картины получили признание в Великобритании, США, Канаде, Нидерландах, Китае и на родине художника в Украине. С 2015 года сотрудничает с немецким международным центром современного и народного искусства «Арт Келлер», участник международного пленэра по живописи «Образ Родины в изобразительном искусстве». На самом деле я объездил очень много стран. Даже вот если браться их перечислять, я могу даже все и не вспомнить. Это начиная в первую очередь с Китая, в котором я прожил год в 2008-2009 году. И с тех пор, как начались поездки от Камбоджи, Вьетнам, Таиланд, Шри-Ланка, Индия, Камбоджа, то есть это если тот регион, Египет, Словакия, Белоруссия, Италия, Франция, Швейцария, Германия, Турция, то есть этот список очень длинный, и именно когда ездишь по всем этим странам, понимаешь, что такое родина, то есть тяготение. Прежде всего, когда живешь в другой стране, например, в Китае, ты видишь другую жизнь, и ощущение родины наиболее острое. То есть этого нет понятия, когда живешь только у себя дома. И на самом деле Белоруссия и Украина – это единая страна, то есть, как мы знаем, Киевская Русь, откуда все повелось, это были княжества обобщенные. В Киевской Руси было крещение Киевской Руси, которое объединило все эти враждующие племена между собой. Было искусственно уничтожено язычество, частично трансформировавшееся в православную культуру, но это уже, если говорить о философском понятии. Это все есть Родина. То есть Родина в нас. То есть мы между собой. Нас разделяют фактически только границы, а морально, этически мы родственники. Изначально и Google карты, интернет, то есть отзывы, история, ну, прежде всего история, как формировался этот край. Это очень интересно. И вот именно эта погода, мы сейчас приехали, есть легкий дождь. И дождь и пасмурная погода, она на самом деле раскрывает местность. То есть нет светотени, нет большого солнца, которое трансформирует большие объекты, деревья, здания, дает темную, светлую тень. И предмет перед нами чистый, его изображать довольно интересно, то есть ничего не мешает. Во-первых, активизируются силы. То есть, еще лучше, когда идет снег, и еще желательно в лицо. То есть ты стоишь на пленэре с 1,5-метровым холстом, при этом еще ветер большой, который этот холст пытается перевернуть. Ты одной рукой держишь, либо подвязываешь, либо кирпичи ложишь в этюдник. Ветер в лицо, и ты понимаешь, что у тебя времени немного, иначе ты замерзнешь, и ты создаешь действительно интересные вещи. Поэтому пленэры часто устраиваются именно весна-осень, иногда зима, летом не очень часто, потому что сама обстановка, все хорошо, то есть спешить некуда, и, соответственно, искусство оно такое пассивное, и вот эти стимулы, они создаются именно в весенний-осенний период. Ну, вся жизнь художника – это испытание. То есть еще до приезда на симпозиум я, например, всегда думаю, чем я буду заниматься, например, здесь, и что я хочу для себя открыть. Это постоянное копание в истории искусств, копание в эстетике, в философии. То есть для чего живет художник. То есть вообще задач художника очень много. Прежде всего мы говорим о культуре и искусстве. То есть что такое культура? Это система ограничений. Что такое искусство? Это, наоборот, уход от системы ограничений. И художник как раз он живет на вот этой границе между культурой и искусством. То есть почему? Потому что если он будет абсолютно культурен в своем творчестве, то он будет неинтересен. Это как бы правильное здание, которое построено правильно. А что такое искусство? Это открыть то, что мы запрещаем в обществе, но в мерах нормы и морали. То есть открыть ту грань, которую мы ежедневно можем не замечать. То есть жизнь художника отличается от человека, который ходит каждый день на работу на определенное время. Он возвращается домой. Он не думает о работе, ну, фактически мы говорим. То есть его жизнь, она систематизирована до крайности, поминутно, по часам, по годам, по дням. У художника это абсолютно другая реальность. Он живет в этом мире постоянно. То есть нет такого, что он в данный момент работает, в другой день не работает. Я много в своем творчестве посвятил духовной тематике. То есть начал с православной культуры, с украинской, еще когда был студентом, учился в академии в аспирантуре.
я посвятил серию храмовым культурам, то есть писал известную Софию Киевскую, Владимирские соборы, Киево-Печерскую лавру, то есть делал допуски в те интерьеры, которые фактически запрещено там работать, писать, изображать, там можно только молиться. Но я как бы получал благословение у настоятелей, получал поддержку со стороны Академии, Союза художников, Министерства культуры, меня туда допускали, и как бы тоже я достигал благодаря этому определенного внутреннего состояния, то есть молитвенного созерцания. То есть в тот момент, в период моего творчества, оно фактически продолжается и по сей день. Эта серия я продолжил это изучать через другие страны, через мусульманскую культуру, через иудейскую, через буддийскую, через даосскую, индуистскую. То есть поиск, как бы расширил свое творчество до поиска синтеза этих разных культур и поиска единого зерна. То есть все позитивные гуманистические культуры, они имеют в себе вот это зерно, вот эту линию, напротив которой вращается цивилизационный объект. То есть, но почему они разные, почему они по-разному называются? Фактически это теория Тойнби, когда на определенной Земле влияет сама атмосфера, сам климат, сам социум и нюансы исторических разрешений на формирование мышления. Но идея одна. И вот эта идея, она очень интересная, когда путешествуешь. И в данном случае Беларусь — это новое открытие. То есть все равно вот другая культура, она чуть-чуть по-другому взгляд на одно и то же. Даже вот пересекли границу, пограничники были украинские, тут приходят белорусские, ну почему-то они другие. Ну вроде бы те же самые люди, но вот все-таки вот этом есть вот изюминка творчества. Ну, жизнь, она прекрасна в своей изменчивости. Если все будет каждый день хорошо, это плохо. Если будет каждый день плохо, это тоже плохо. То есть она должна быть разная, вот этот резонанс. Ну и художников часто бывает такое, что когда у них все хорошо, то они пассивно относятся к искусству, то есть им даже не хочется об этом думать, либо они думают как-то лениво. Когда их что-то беспокоит, что-то тяжелое, то они начинают туда отвлекаться, чтобы закрыться от внешнего мира. И многие художники создавали, вот мы знаем, Врубеля. Ну, у него были психологические проблемы, благодаря именно этим проблемам мы знаем его искусство. Он трансформировал свои психологические проблемы, выливал их в творчество, в краску. Он их синтезировал, чтобы психическое свое здоровье поддерживать. Другие художники, наоборот, они вели здоровый психический образ жизни и создавали другие картины. То есть это нет схемы, как быть художником, которым быть художником и что изображать. В этом и есть смысл художника, что даже в академии его не учат, что делать ему дальше. Его учат, как правильно рисовать, как правильно анализировать окружающий мир, как ориентироваться в истории искусств, что такое направление искусств, как они формировались до него, причины формирования. Но в академии никогда не скажут, что он должен делать там дальше. Потому что никто этого не знает. Даже сам художник, бывает, годы тратит на то, чтобы понять самого себя. Это самое сложное. Потому что мы часто видим окружающий мир, мы его понимаем, а самое сложное — это понять себя. То есть, и вот это понимание себя, вот это в разных культурах, это либо медитация, либо молитва, либо внутреннее созерцание, либо внутренняя гармония. То есть названия этих практик абсолютно разные, а результат один и тот же. Большое влияние, конечно же, имеет и живописное творчество. То есть то, что выставляется на выставках, это влияет на подсознание человека. Даже человек, который не осведомлен в искусстве, в истории искусства, он идет на выставку, он это видит. Если оно гуманно, оно остается на сетчатке глаза, и человек, даже сам не осознавая, он приносит этот позитив в свою семью. Из семьи потом приносит на работу. На работе это приходит на уровень государства. А государство, естественно, отдает это, опять же, людям. И таким образом гуманным искусством формируется целая цивилизация. Сегодня нет абсолютно никаких ограничений в искусстве, тех, которые были раньше. В этом есть и позитивные, и негативные стороны. Оно абсолютно разное, оно интересное. Во-первых, оно трансформируется. Вот мы знаем
И эпоху Возрождения, это было возрождение идеалов красоты Греции. После эпохи Возрождения он трансформировался классицизм, барокко и так далее. Это были такие легкие переходные этапы, потом резкий переход – это импрессионизм. Причиной его возникновения появилась просто черно-белая фотография. То есть и рисовать, изображать, реалистическое изображение утратило свой смысл. То есть художник, он всегда адаптировался под экономические, и физические, и научные условия своего времени. Это обуславливало просто потребителя. То есть художник тоже, он завязан с потребителем. Потом, когда появилась цветная фотография, импрессионизм тоже утратил ту значимость. Конечно, фотография не передает то, что импрессионизм, но она все равно хотя бы передает в цвете. Когда появилась цветная фотография, появился авангард, появился супрематизм Малевича. То есть искусство перешло на новый этап. Когда появились компьютеры, они тоже смогли создать супрематизм через определенные программы. И искусство снова перешло на новый этап. Оно стало более концептуально, более философское. Оно начало переосмысливаться абсолютно в другие реальности. Сейчас мы можем увидеть на выставке даже просто клумбу с цветком. Вот ее поставили, говорят, это искусство. А мы думаем, а почему нет? А действительно, это искусство. То есть искусство сегодня настолько разное, и вопрос, и что будет действительно важно потом, то есть сегодняшнее время может оценить только время, например, лет через 100. Великое множество людей, они в очень больших коллекциях, начиная от Китая, заканчивая Америкой. То есть я объездил полмира, это в основном поездки, связанные с искусством, с творчеством, то есть это коллекции, музеи, государственные структуры, министерства культуры, мэрии городов. Всегда художники, ведущие в свое время, они всегда были при дворах, при министерствах и так далее. То же самое сейчас, абсолютно то же самое. То есть ведущие олигархи, например, в Украине, у них у всех есть коллекции, у них есть свои музеи в Украине частные, которые то уменьшаются в размерах, то увеличиваются. Опять же, это связано с экономикой и политикой. Поменялся президент, сразу у одного коллекционера музей уменьшился с 4000 квадратных метров до 200 метров. Потом опять меняется власть, но опять же эта коллекция не исчезает, она хранится у него дома, но он делится с людьми. Расслабление абсолютно разное, оно даже трансформируется в методах изображения. То есть можно, например, одну неделю, целую неделю рисовать статическую картину, то есть выписывая все, ты себя сдержишь. А потом раз, полдня какую-то экспрессию, мастихином, вынес 1,5 метра холст на пленэр и просто там залил его краской, и это тоже выход. Это наш мозг, он отдыхает сменой деятельности. То есть также и в искусстве, в изображении, и когда ты сменяешь свои взгляды на определенное изображение, приезжая даже на пленэр, это тоже отдых, когда сменяешь обстановку. Когда искусство не синтетическое, оно правдивое. Когда мы изображаем человека, и мы видим в этом портрете всю его жизнь и все его поколения. Вот в этом и есть, наверное, красота. Не просто поверхностное изображение, а максимальное копание то, что мы видим ежедневно, но можем не задумываться. Может, и в этом и задача художника, чтобы вот разница между живописью, графикой, музыкой и телевидением. То есть телевидение растягивает сюжет в определенных рамках. Это порядок кадров. Если говорим о музыке, это звуковой ряд тоже, который растягивается в определенный промежуток времени на определенные звуки, определенный имеет гармонию, динамику. Если мы говорим о живописном произведении, на картине, это все сжимается в один кадр. Я полностью счастливый человек. Я занимаюсь любимым делом. Я счастлив от того, что я живу интересной жизнью. То есть мне интересно жить, я просыпаюсь утром, я знаю, что мне столько еще не познано в этой жизни. И, как говорили еще греческие философы, чем больше узнаешь, тем больше понимаешь, что ты ничего не знаешь. Так же происходит и у художника. Ему на начале его художественного пути кажется, что он уже все умеет, а чем дальше и дальше и дальше, он понимает, что мир настолько гигантский, просто расширяется его кругозор, и расширяется количество точек возможных вариаций решения той или иной творческой ситуации.